Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Продолжаем разбирать головные боли, очередная пачка которых представлена на слайде. Разобранные нами типы болей будем отмечать красными крестиками, что поможет лучше оценить прогресс нашего продвижения. Забыл сказать, в качестве основополагающего документа я использовал международную классификацию головных болей от 2018 года, разработанную экспертами Международного общества по головной боли. Это объемный документ на 170 страниц, включающий в себя огромное количество информации по различным видам головной боли, их симптомам и их диагностическим критериям. Освежим в памяти красные флаги и двинемся дальше. Первый на сегодня тип головной боли – головная боль зрительного напряжения. Ее характерным симптомом будет постепенное нарастание такой боли к вечеру по мере усталости глаз, а причиной – непроизвольное напряжение вспомогательных мышц около глазничной области и лица за счет их длительного сокращения – прищуривания. Каждый из нас на собственном опыте знает, что прищуривание способно чуточку улучшить остроту зрения. У многих даже есть привычка тянуть себя за наружный уголок глаза, чтобы рассмотреть что-то, что по-другому рассмотреть, но никак не получается. Своеобразный эквивалент прищуривания за счет легкой сознательной деформации глазной щели и переднего отрезка глаза. Если же прищуривание происходит длительное время, участвующие в нем мышцы головы и лица устают, что в последующем и вызывает головную боль. Каждый из нас ощущал мышечную боль после физической работы или тренажерного зала. Тут то же самое, ведь и на лице, и на голове тоже есть свои мышцы. В результате зрительного напряжения голова болит не только в окологлазничной области, но и в области лба, висков, в нижней челюсти, из-за того, что в прищуривании участвует достаточно большое количество различных мышц. Будут и сопутствующие симптомы со стороны зрения. Дискомфорт и сухость в глазах, слезотечение, светочувствительность, дискомфорт при взгляде на свет. Связано это с тем, что в процессе постоянного вглядывания во что-то человек начинает моргать значительно реже. Слезная жидкость испаряется, поверхность глаза высыхает, что и вызывает ощущение дискомфорта и сухости. Примерами такого постоянного вглядывания будет длительное вождение, долгое использование смартфона, телевизора, компьютера, а также длительное чтение. Особенно в условиях плохого освещения или если зрение изначально не идеально. Частым признаком зрительной усталости будет и двоение в глазах при взгляде на предметы из-за неравномерной усталости глазодвигательных мышц. Правый и левый глаз перестают работать в содружестве, а их зрительные оси перестают быть направленными в одну точку. Проекции предметов на сетчатке правого и левого глаза перестают совпадать, и мозг уже не может сложить воедино две картинки. Не стоит пугаться, лечится такая ситуация очень просто, зрительным отдыхом, либо вообще сном, ведь во сне глаза закрыты в любом случае. Для профилактики подобных явлений нужны две вещи. Коррекция зрения, в случае если оно подсело, например, очки или линзы, и перерывы при длительной зрительной нагрузке. Например, перерыв в работе на несколько минут, каждые 30-40 минут работы за компьютером. Следующий тип головной боли – невралгия тройничного нерва. Это особый вид лицевой боли, связанный с повреждением вышеуказанного нерва из-за сдавления его извне какой-либо внешней структурой, например, расширенным кровеносным сосудом либо опухолью, либо из-за повреждения нервных волокон и нейронов данного нерва, что называется изнутри, вследствие другого неврологического заболевания, такого как ранее упомянутый нами рассеянный склероз, например, при котором оболочка нервных волокон атакуется клетками собственной иммунной системы человека. Нерв также может страдать и по причине, которую у данного конкретного пациента не удается выявить. Проявляется невралгия тройничного нерва, как и любая другая невралгия, приступами сильной стреляющей, что называется электрической боли, в зоне ответственности тройничного нерва, в зоне его иннервации.
Посмотрев на человечка справа, мы увидим, что у тройничного нерва 3 ветви, каждая из которых отвечает за сбор чувственной, то есть сенсорной информации на определенном участке лица, такой как прикосновение, надавливание, ощущение тепла и холода и т.д. и т.п. Первая ветвь отвечает за область лба, переносицы и темени, вторая за середину лица, крылья носа, верхняя губа и щеки, а третья за нижнебоковую часть лица, подбородок, нижняя челюсть и околоушная область. Боль при невралгии тройничного нерва бывает как в одной, так и в 2-3 областях, в зависимости от того, в каком месте данный нерв поврежден. Приступ боли может длиться до 2 минут, представляя собой кратковременные своеобразные электрические разряды. Подобные боли ранее испытывали практически все в ситуации совершенно обыденного удара локтем о твердую поверхность. Электрическая боль в данном случае возникает, если удар приходится по проходящему в данной области локтевому нерву, расположенному в костном желобке практически сразу под поверхностью кожи. А теперь представьте такие же боли, но уже в лице, причем без всякого вашего на то желания. Для провокации приступа невралгии тройничного нерва даже не нужно никакого удара. Достаточным будет легкое раздражение чувствительных окончаний нерва при умывании, чистке зубов, бритье, жевании, разговоре и даже легком движении воздуха. Крайне неприятно, особенно с учетом того, что невралгическая боль, как правило, очень сильная. Для лечения применяют особую группу обезболивающих, противоэпилептических лекарственных средств, карбамазепин и габапентин. В этом нет ничего удивительного, ведь и эпилепсия, и невралгия – это по сути своей циклическое нефизиологическое возбуждение нейронов и нервных волокон. А действие вышеуказанных лекарств как раз и направлено на подавление этого патологического циклического возбуждения. Есть и более действенные методы лечения, позволяющие избавиться от боли навсегда. В случае сдавления извне – это высвобождение нерва из такого сдавления, например, удаление опухоли. Найдено даже типичное место защемления нерва в структурах черепа, проходящими рядом с ним кровеносными сосудами. Если мне не изменяет память, смысл операции в этом случае заключается в установке между сосудом и нервом миниатюрной тефлоновой прокладки, защищающей нерв от избыточного раздражения. Есть и более простые методики, но они имеют достаточно неприятные побочные эффекты. Это химическая, либо радиочастотная деструкция нерва за счет введения в область нерва специального химического вещества, либо воздействия на нерв пучком высокочастотных радиоволн. В результате пациент не только будет избавлен от боли, но и в качестве бонуса потеряет возможность чувствовать прикосновение, тепло, холод и другие раздражители в зоне ответственности умертвленного тройничного нерва. Такой бонус будет не очень хорош, так как в случае отсутствия на одной стороне лица чувствительности и порезаться при бритье будет плевое дело, и обжечься чем-то горячим тоже. К тому же разрушение нерва – это необратимое деяние. Вернуть все обратно уже не получится. Так что при планировании такой операции нужно не забыть тщательно взвесить и ее плюсы, и ее минусы. Обратите внимание, настораживающими симптомами, красными флагами при невралгии тройничного нерва будут молодой возраст пациента, моложе 40 лет, двусторонний характер боли, а также другие сочетанные неврологические симптомы, например, нарушение зрения, слуха, вкуса, других видов чувствительности, либо мышечная слабость на каком-либо участке тела. Как мы помним, в случае рассеянного склероза иммунная система атакует нервную систему на множестве отдельных мелких участков, что легко приводит и к двусторонним, и к сочетанным проявлениям. Согласно статистике, тройничная невралгия имеется аж у каждого 10-го пациента с рассеянным склерозом. Это много, учитывая, насколько тяжелое заболевание этот самый рассеянный склероз. Плюс о возможности опухоли также не нужно забывать, ведь она может быть и злокачественная. К тому же опухоль может исходить не только из окружающих тканей, но и из самого нерва, то есть быть при этом очень маленькой.
Так что если с вами, вернее с вашей невралгией что-то не так, не забудьте обязательно сходить на МРТ. Переходим к головной боли физического усилия. Это особый тип головной боли, развивающийся во время выполнения некоторых видов физической нагрузки за счет повышения артериального давления, либо при напряжении мышц, брюшного пресса и диафрагмы. Это пульсирующая, двусторонняя, генерализованная боль, болит вся голова, умеренной либо выраженной интенсивности, развивающаяся во время выполнения интенсивных физических нагрузок и занятий спортом, например, бег, прыжки, спортивные тренажеры, при высмаркивании, кашле, натуживании, либо даже при занятии сексом. По своей природе головная боль физического усилия – это неоднородное понятие. Чуть позже мы еще разделим ее на 3 подтипа. Но даже вне зависимости от подтипа, все головные боли, ассоциированные с нагрузкой, делятся еще на 2 принципиально отличные друг от друга группы. Это боли без какой-либо устранимой причины, первичные боли, и боли, у которых такая причина имеется, вторичные боли. Причем, что важно, данная устранимая причина вполне может иметь угрожающий жизни характер. Такими вторичными причинами могут быть синусит, структурные аномалии черепа, мозга, позвоночника и шеи. Вполне логично, что при физических упражнениях и нагрузка на скелет возрастает, а череп и позвоночник – это часть скелета. Это эквиваленты стенокардии, ситуации, когда из-за бляшек в сосудах сердца ему начинает не хватать кислорода при возросшей потребности в нем. Обычно проявляется давящими болями в груди при ходьбе в быстром темпе, но может проявляться и нагрузочной головной болью, о чем тоже не надо забывать. Это нарушение обмена ликвора и, как следствие, избыточное его накопление с развитием внутричерепной гипертензии, повышенного внутричерепного давления. Ликвор – это жидкость, омывающая головной и спинной мозг, причем как снаружи, так и изнутри. И это внутричерепная опухоль, внутричерепное кровоизлияние, либо даже абсцесс мозга. Скопление гноя в каком-либо участке мозга в результате попадания туда болезнетворных микроорганизмов. Если для лечения первичной головной боли достаточным будет принять нестероидный противовоспалительный препарат, индомитоцин или напроксен, либо бета-адреноблокатор, пропранолол, препятствующий росту артериального давления, то для лечения вторичной головной боли нужна будет максимально точная диагностика. При различных причинах и лечение будет разное. Плюс при появлении такой боли впервые бывает очень сложно решить, чем она вызвана, без проведения дополнительного обследования. Для упрощения постановки диагноза головную боль физического усилия разделили на 3 подтипа. Головная боль, ассоциированная с продолжительной физической нагрузкой, головная боль, ассоциированная с кашлем, и головная боль, ассоциированная с сексом. Оставим ее напоследок, чтобы никого не смущать. Начнем по порядку. Головной болью, ассоциированной с продолжительной физической нагрузкой, чаще страдают мужчины до 50 лет, особенно молодые, так как именно они и есть те, кто активно занимается спортом. И действительно, если внимательно посмотреть вокруг, то спортивных мужчин после 30 будет гораздо больше, чем спортивных женщин аналогичного возраста. Даже с учетом того, что у большей части наших джентльменов алкоголь расположен гораздо выше по приоритету, чем спортивный зал. Такая боль развивается на пике физической активности, что объясняется естественным повышением артериального давления при интенсивной физической нагрузке, особенно у нетренированного организма. Эта боль не длится более 48 часов, а ее появление потенцирует жара, повышенная влажность воздуха, дегидратация, то есть обезвоживание, алкоголь и кофеин, сами по себе поднимающие артериальное давление, а также занятия бодибилдингом из-за взрывной нагрузки и, возможно, из-за увлечения спортсменов различными анаболическими препаратами, требующимися для неестественно быстрого наращивания мышечной массы. С целью профилактики такой боли рекомендуется постепенное наращивание нагрузки, разминка и более медленное наращивание усилий, а также прием индомитоцина или напроксена за 30-60 минут до ее начала. Можно использовать и пропранолол, однако следует помнить,
что гипотензивные препараты группы бета-адреноблокаторов замедляют пульс и снижают артериальное давление, а значит выносливость и результативность тренировки, так как мышцам перестает хватать кислорода для достижения пиковой активности. У высокого пикового АД есть не только плюсы, но и минусы. Жизнеугрожающие ситуации, проявляющиеся болями этого типа, как раз и связаны с тем, что тот или иной кровеносный сосуд, не выдержав высоких цифр пикового АД, лопается и приводит к развитию жизнеугрожающего внутримозгового либо внутричерепного кровоизлияния. Не стоит пугаться заранее, подобному осложнению подвержены далеко не все занимающиеся спортом. Обычно для этого требуется наличие предшествующей фоновой патологии сосудов, внутричерепной аневризмы, либо сосудистой мальформации. Аномальные сосуды обладают гораздо меньшей прочностью, что и приводит к их разрыву при повышении АД. Другим типичным проявлением кровоизлияния такого типа служит субконъюнктивальное кровоизлияние – красный глаз. Оно не представляет никакой опасности, однако позволяет заподозрить наличие у человека высокого артериального давления даже без использования тонометра. Для внутричерепного кровоизлияния характерны головные боли-предвестники, то есть повторяющиеся, усиливающиеся боли подобного же типа в течение короткого периода времени. Они развиваются из-за микронадрывов стенки сосуда при подъеме АД с развитием микроскопических кровоизлияний предвестников. Также головной болью при продолжительной нагрузке может проявляться феохромоцитома, опухоль надпочечников, вырабатывающая адреналин, который и так повышается при физической активности, а также кардиальная цефалгия, эквивалент стенокардии, которую мы с вами уже упоминали. Второй тип нагрузочной головной боли – головная боль, ассоциированная с кашлем. Казалось бы, между физической нагрузкой и кашлем нет ничего общего. А нет. При кашле происходит резкое сокращение мышц брюшного пресса и диафрагмы, что можно рассматривать как эквивалент физического усилия. Типичный пациент при такой боли будет совсем другим. Чаще всего это мужчина в возрасте старше 50 лет. Правда, я затрудняюсь сказать, чем обусловлено такое гендерное и возрастное превалирование. Может быть с тем, что мужчины курят и кашляют гораздо чаще, чем женщины. Да и чтобы нажить хронический бронхит курильщика, тоже нужно какое-то время. Приступ головной боли, ассоциированной с кашлем, имеет свои отличия. Боль не длится более получаса, и ее можно спровоцировать либо сознательным кашлем, либо напряжением мышц живота и брюшного пресса на задержке дыхания. Пробой Вальсальвы. Такая боль также может быть как первичной, характерный пациент описан выше, так и вторичной, обусловленной потенциально жизнеугрожающими причинами. Кашлевая головная боль может быть одним из признаков внутричерепного злокачественного либо доброкачественного новообразования. В данном случае она обусловлена постепенным повышением внутричерепного давления из-за роста опухоли. При кашле и натуживании происходит замедление венозного оттока из области головы, шеи и черепа, что также приводит к повышению внутричерепного давления по естественным физиологическим законам. Дополнительными красными флагами в отношении внутричерепной опухоли будут постоянное и неуклонное прогрессирование симптомов по мере роста опухоли, нетипичный пациент, неэффективность индомитоцина в качестве обезболивающего, головокружение, шаткость и другие неврологические симптомы из-за сдавления опухолью соседних структур головного мозга. Локальная очаговая симптоматика будет варьировать в зависимости от места роста опухоли и в подавляющем большинстве случаев не будет симметричной из-за расположения опухоли в одной из половин головного мозга, либо прилежащих к нему структур. Редкое, но гораздо более сложное в диагностике заболевание, проявляющееся такой же кашлевой головной болью, аномалия Арнольда-Киари. Это анатомическое отклонение в строении мозжечка. Его дополнительная долька, расположенная у выхода из полости черепа, в том месте, где головной мозг переходит спиной. При кашле либо натуживании из-за резкого роста давления в черепе она как бы выталкивается из его полости в большое затылочное отверстие,
что и приводит к внезапному появлению жалоб. Как это выглядит, можно посмотреть вот на этой картинке, представляющей МРТ головного мозга одного из пациентов. Кроме головных болей, это может проявляться внезапными приступами потери сознания при кашле из-за сдавления долькой мозжечка нормальных структур головного и спинного мозга, также проходящими через большое затылочное отверстие. Если сильно не повезет, то может наступить и внезапный смертельный исход. Поэтому всем пациентам с кашлевой головной болью необходимо выполнение МРТ головного мозга с захватом шейно-затылочного сочленения, местом перехода головного мозга спиной. И опухоль головного мозга, и аномалию Арнольда-Киари можно успешно лечить оперативным способом. Так что делаем вывод. Если у вас, либо у кого-либо из ваших знакомых, имеется головная боль, ассоциированная с кашлем, особенно не проходящая на фоне лечения, выполнение МРТ головного мозга является строго обязательным. Последний тип, связанный с физической нагрузкой головной боли, это головная боль, ассоциированная с сексом, которая тоже бывает как первичной, так и вторичной. Первичной обычно страдают молодые мужчины от 20 до 50 лет, что вполне объяснимо. Именно на них и приходится основная работа в вышеуказанном акте любви. Механизм возникновения боли тот же – пролонгированное усилие, повышение артериального давления, плюс напряжение мышц брюшного пресса. Поэтому боль также развивается на пике активности, то есть перед оргазмом, либо во время его. Такая боль может проявляться двумя способами. Это либо тупые боли в голове и шее нарастающего характера, либо внезапная, острая, либо пульсирующая боль перед или во время оргазма. Осложнения, вернее вторичные причины такой головной боли абсолютно такие же, как и при головной боли первого подтипа. Это внутричерепное кровоизлияние, оно же инсульт, часто обусловленное предрасполагающей к этому патологией сосудов, аневризмой либо мальформацией. О них я расскажу попозже, когда мы дойдем до инсульта. Красными флагами будут длительность головной боли более суток, изменение психики или сознания, угнетение, ажитация или явная неадекватность, односторонние неврологические симптомы, симптомы раздражения мозговых оболочек, менингиальные знаки, их мы тоже разберем попозже, а также тошнота и рвота, не приносящие облегчения. Все эти симптомы как раз и являются признаками внутричерепного кровоизлияния. Для инсульта характерна головная боль по типу раската грома. Это связано с одномоментным разрывом кровеносного сосуда и излиянием крови в мозг или окружающие его структуры. Напоследок расскажу одну спорную историю. Когда я учился на медицинском факультете, был у нас один лектор по биологии, профессор. На лекциях своих он рассказывал все, что угодно, кроме этой самой биологии. Разной степени полезности и интересности. И как-то раз рассказал он вот что. Один из его приятелей, тоже достаточно возрастной дядька, схватил инсульт во время занятий сексом со смертельным исходом. Причем его партнерша оказалась моложе его по возрасту, что и вызвало восхищение лектора. «Достойная смерть для мужчины», — сказал он. А я подумал, ну и что тут достойного? Снимать с себя хрипящее мертвое тело прямо посреди всего процесса? Причем тело явно было не в самой лучшей физической форме, раз не пережило такую совершенно банальную вещь. Да уж, удовольствие так себе. Поэтому, дорогие подписчики и посетители моего канала, не забывайте о себе, особенно во второй половине жизни. Не ставьте на себе крест, его и так кто-нибудь постарается на вас поставить. Отправляйтесь в тренажерный зал, на пробежку, на лыжи, и тогда, полагаю, помирать вам на самом интересном месте раньше положенного срока не придется. На этой жизнеутверждающей ноте сделаем перерыв. Если вам понравилось видео, поддержите канал, подписывайтесь, ставьте лайки, оставляйте комментарии и пока-пока. Продолжим в следующий раз.